Из урока создания конструкции дорожной одежды мы узнаем, как задать конструкцию дорожной одежды, как скорректировать параметры слоя и какие на это существуют ограничения. При конструировании дорожной одежды решаются такие задачи, как выбор подходящих материалов, определение количества слоев, их размещения и толщины. Запроектировать дорожную одежду можно также на основе имеющихся в программе типовых конструкций. Подробнее рассмотрим это в уроке альбома типовых решений. Откроем файл проекта. Создание конструкции дорожной одежды. Здесь уже заданы все параметры проекта. Сформируем предварительную конструкцию дорожной одежды для ее дальнейшего расчета и зададим грунт земляного полотна. Назначим грунт земляного полотна. Это можно выполнить двумя способами. Нажать кнопку «Назначить грунт» на вкладке «Главное» на ленте и в появившемся списке выбрать нужный материал. Или найти материал в библиотеке материалов в группе «Материалы земляного полотна» и перетащить его в рабочую область в слой грунта. Выберем для данного проекта материал «Супесь легкая, крупная». Конструктивные слои можно также добавлять в рабочую область двумя способами. С помощью подменю «Главное» «Добавить» или вкладки «Материалы» в инспекторе объектов добавим в конструкцию следующие слои. Асфальтобетон по ПНСТ-265 для верхнего слоя покрытия, щебеночно-мастичные асфальтобетонные смеси по ГОСТ 58406-1-2020, ЩМА ТРТС на битумном вяжущем ПГ по ПНСТ-85. И выберем ЩМА 11 на ПГ 58. Асфальтобетон по ПНСТ-265 для нижнего слоя покрытия по ГОСТ 58406-2-2020 на битумном вяжущем ПГ А22Н на ПГ 58. Асфальтобетон по ПНСТ-265 для слоев основания по ГОСТ 58406-2-2020 на битумном вяжущем ПГ А22О на ПГ 58. Щебеночную смесь с непрерывной гранулометрией С3. И в качестве дополнительного слоя основания песок средней крупности с содержанием пылевато-глинистой фракции 5%. Для слоев асфальтобетона в свойствах слоя есть возможность добавить название и информацию по условиям движения согласно ГОСТ 58406-2-2020. Для конструктивных слоев, состоящих из готовых смесей, в свойствах слоя есть возможность указать название и ее гранулометрический состав. Согласно ПНСТ 327-2019. Материалы добавляются в конструкцию таким образом, чтобы не нарушалось свойство возрастания модуля упругости слоев от грунта земляного полотна к верхнему слою покрытия. Изменить порядок слоев при необходимости можно с помощью кнопок «Выше» и «Ниже». Для новых слоев автоматически задается толщина 10 см. Подберем вручную в инспекторе объектов толщины слоев. Сделаем активным щелчком мыши конструктивный слой номер 1. В инспекторе объектов отобразились его параметры. Зададим название слоя, выбрав из списка верхний слой покрытия. Обратите внимание, что названия слоев не отражают их конструктивные роли, влияющие на расчет, и используются только при формировании отчетной документации. Введем толщину слоя 8 см. Аналогичным образом для конструктивного слоя номер 2 зададим название нижний слой покрытия и толщину 11 см. Для слоя номер 3 название верхний слой основания
И толщину оставим 10 см. Для слоя номер 4 нижний слой основания и толщину 20 см. И для слоя номер 5 дополнительный слой основания и толщину 20 см. Обратите внимание, что значение максимальной и минимальной толщины слоя зависит от материала слоя и определяется в библиотеке материалов. Невозможно задать толщину слоя больше максимальной границы и меньше минимальной. При необходимости эти значения можно изменить в инспекторе объектов, сделав активным в конструкции соответствующий слой.